И именно на пятом этаже здания с часами сейчас базируются члены нескольких украинских радикальных организаций. Вообще весь мир сейчас обсуждает украинских радикалов. Слова «правый сектор» в газдепе США произносят без перевода. Под крылом этого движения с десяток националистических организаций. Активисты правого сектора атаковали милицию на Грушевского 19 января. Теперь они выдвигают свои требования и уйти готовы только на своих условиях. Кто они, эти бойцы? Что их объединяет и подчиняются ли они хоть кому-то? Выясняла Оксана Котова. Хорошо защищены ноги, лицо, что-то в руках и обязательный элемент амуниции, щит. Особенный шик, если он трофейный. Кто-то называет этих ребят террористами, кто-то фанатиками. Но все давно сошлись в одном. Их на улицу вывела оппозиция. Теперь спор лишь в другом. Сможет ли она их увести отсюда? Никто не знает, сколько их, где их главная база, что кроме коктейлей Молотова и камней у них в запасах, и кто в действительности лидер притихших нынче бойцов правого сектора. Их вообще мало знали вот до этих событий на Грушевского. Агрессивные действия представителей радикальной организации «Правый сектор» недопустимы. Это цитата из заявления Госдепа США. За ним последовало и обращение к американским властям. Просим остановить сопротивление националистических и террористических организаций правого сектора и принять участие в ликвидации радикальных групп с использованием сил и средств американских спецслужб. 27 января 2014 года. Петиция на сайте Белого дома об оказании помощи украинской милиции почти за неделю набрала около 26 тысяч подписей. Для рассмотрения вопроса администрации президента нужно 100 тысяч. А вот реакция украинских властей. Необходимо негайно прекратить массовые разрушения, которые сопровождаются... Они находятся підпалами подпалами, погромами. Это не просто хулиганство. Это злочин против державы. Они на улице больше месяца. Пять захваченных зданий, заблокированные улицы в центре столицы. Дело рук наиболее агрессивных бойцов. Отряд «Белый молот» элита погромов. Судя по этим кадрам, страх смерти напрочь отсутствует, как и восприятие в эйфории любой политической силы. На Майдан! На Майдан! Иди, you boys do it Последнюю неделю они в роли мирных протестующих. Мирная база – это две палатки на улице и один из этажей в Доме профсоюзов. Снимать категорически нельзя. В коридорах кариматы, железные щиты, палки и бойцы. Спят, как британские солдаты на Крымской войне в масках-балаклавах. Британцы, правда, их носили из-за балаклавского холода, а правый сектор – из-за страха преследований. Там нет самых среди бойцов – женщин, детей, ветеранов. Есть своего рода круговая порука. То есть кто, кто попал, туда не потрапляет. Кожи... Кожен один одного знають. Люди знають, в ім'я чого вони проливають свою кров, в ім'я чого вони жертвують своєю свободою, своїм часом, своїми грошима. Страх у кожної людини є присутнім. Через два дні ровно в автомітні вечіром правий сектор грозиться опять сорватися на погроми, якщо власність опозиція не виповнять їх ультиматум. немедленно отпустить всех всіх арестованих. Вони нам просто не лишають вибору. Вони провокують э, черговий виток насильства. Ми не хочемо того, а, але при тому всьому ми не будемо лишати людей в достінках. Ми бачимо, що перемовинам заважає недовіру з обох боків. Тому ветерани авганської війни готові виступити третю силою. Но этой, или какой-либо другой третьей сторони в переговорах не буде. Це не повинно перетворюватись на мітинг або на э, якусь партійну організацію э, цього дуже складного, але ж важливо процесу. Тому э, я вважаю, що достатньо репрезентована. Переговорна група на вопрос: почему чому опозиція особо стремится увести правий сектор с улиц, У політолога є свой ответ. опозиції. Правий сектор вигідний, бо вони зазуємо сказати, Ми них жодного стосунку маємо, Ми за їхні дії відповідальності нести не можемо. Але у опозиції немає своїх силових підрозділів по суті, які готові діяти в протестені. І опозиції потрібно для того, щоб тиснути на владу. одного человека они сейчас признают. Больше людей, тех, кто представляет сейчас интересы у Верховной Ради украинцев, и просто зрадники. Никто не может что-то закинуть с приводу порядности, например, такие люди, как Андрей Порубей, Олег леглишко, Мы его бачили на передовой. Арсений Петрович много говорил там про якісь то кули в лоб, але щось мы его тут так врешті решт не побачили. Комендант Майдана Порубей не на камеру признается, он действительно имеет влияние на радикалов. В 90-е он возглавлял, кстати, организацию «Патриоты Украины», которые исчезли, а теперь опять появились в составе правого сектора. Но пользоваться своими дружескими связями он не будет. Не так страшен радикал, как его малюют, уверяет Порубей. Вы их контролируете? Слово таки не гарно. вы их опекаете? Я с ними співпрацюю. Вы с ними співпрацюете? А оппозиция с ними співпрацюет? мы все ее позиции. Они будут стоять и далее на Майдане. Наказание за нарушение во время массовых акций в западных странах гораздо серьезнее, чем в Украине, говорят эксперты. К примеру, во Франции закрытое лицо во время беспорядков – три года тюрьмы. В Великобритании, помимо штрафа, это может обернуться десятью годами заключения. В Германии еще строже – пожизненное. Часть ребят, которые являются исполнителями, они используются организаторами в качестве пушечного мяса. Ситуация выходит из-под контроля даже у этих организаторов. Сейчас правый сектор стоит на позициях «отступать некуда». Для них шаг назад – это шаг в СИЗО или в подполье. Оксана Котова, Павел Холодов, Роман Ребрий. События недели.